Историческое движение Украины поддержало акцию Аберих за инициативой главы Дарвиновской районной администрации по сбору средств и помощи нашей армии, сил АТО. В данной ситуации вы видите здесь рыцарский лагерь, который идейно действительно стоит, ребята очень идейно пытаются помочь максимально, сколько могут, молодые ребята помочь нашей армии собрать средства, распределить их правильно и направить их по назначению для покупок бронежилетов, оснащения и всего, чего необходимо для нашей армии. Мы просим всех, кто может поддержать эту акцию Аберих и поддержать стремление и народа, и рыцарства Украины на, в этом деле. В Дарнинском районе э, действительно произошло, произошло интересное когда-то событие, еще три года назад, э, когда э, рыцарский орден Золотого Единорога, э, который занимался традиционной историей э, и Руси, и Европы, э, который занимался исторической реконструкцией, стал сотрудничать с Дарнинской районной администрацией с управлением культурой. И благодаря этому сотрудничеству на сегодняшний день у ребят есть помещения, где они занимаются рукоделием, занимаются тренировками, изучая средневековое искусство, боевые сражения на мечах или других видах оружия. И постепенно они... Вот. Постепенно они стали делать для района мероприятия различного порядка. У нас сформировалась идея создания школы рыцарства в районе, где могли бы дети и молодежь действительно получить настоящее рыцарское образование, не только изучить боевое искусство, но и обрести знания истории, философии, традиций рыцарства и стать преданными служителями своей страны Украины. В данной ситуации мы по району уже не первый раз проводим показательные выступления, проводим акции. И вот сегодня на аресталище, которое мы поставили для детишек, каждый желающий может посражаться ну, в данной ситуации на мягких, на мягких мечах, потому что все-таки это рассчитано сегодня для детей. И помочь силам АТО нашей украинской армии в качестве благотворительной помощи. То есть мы приглашаем всех желающих поучаствовать в этом действии. Также у нас здесь поставлен шатер для волонтеров, волонтеров Дарнинского района, школьников, которые непосредственно работать с людьми, общаются с ними, с тем, чтобы действительно люди проникались идеей помощи, поскольку у нас еще впереди. Э, так все уже полагают весьма сложные времена, и система волонтерства на Украине сейчас как никогда нужна. В конце концов, это тыловые службы, которые помогают нашим воинам сражаться и защищать нас здесь. Поэтому призываем и школьников и граждан Украины участвовать в волонтерстве, помогать э, в этом деле. Э, и в этом формируется патриотизм, по сути, а это основа рыцарства. Рыцарь должен быть доблестным, то есть преданным. хочу. А? Кукурузу, давай. Дать тебе такой? Значок. Украинцы. Украинцы? пошли, там ничего посмотрим.